Здравствуйте. Тема: распаливаем камин. На улице прохладно, конечно. У нас по-прежнему наш инвалидик со стеклом. Вот мы заготовлены дровишки, вот такие мелкие, нарубаны, сосновые дрова. Вот. И вот такие есть у нас сухенькие еще тоже. Что мы делаем? Мы ложим одну деревяшку так. Ложим немножко бумаги. Можно просто одной бумагой. Но наша бумага нынешняя почему-то не горит, как бы говорит. Но у меня такой есть запас. Ну, сама изготовленная смесь, как бы. Тут соляра и здесь бензина. Одна четвертая бензина и 3 части соляры. Вот мы этим берем его немножко. Пролили, тогда наша газетка будет отлично гореть. У нас не будем париться, загорелось, не загорелось. Теперь наложим дровишки. Вот как бы так предварительно. Потом ложим сверху более крупные дрова. Но если вы заметили, кто-то что там шуруп, но это не смертельно. У нас дрова разные есть. Из поддонов, из всего. Ну, топим голь на выдумке мудра. Что есть, то и топим. Вот. А потом я вам покажу, как эти из попела извлекать магнитом эти шурупы, чтобы и куда этот попел потом в сельском хозяйстве применять. Открываем нашу заслонку, чтобы шел воздух снизу, чтобы тяга появилась. Вот. И теперь берем, поджигаем спичечку нашу. Опачки. Подводим сюда. Вот оно загорелось. Вот оно пошло. Ну что мы? Можем чуть-чуть так придержать, немножко не закрывая стекло. Оно немножко раздувается быстро. Чтобы вот. Оно видно наше. Как вы заметили, стекло мы не сильно мыли. Но видно оно хорошо. Все закрыли и ждем разгорания. Собственно, легко, быстро и непринужденно. Буквально считанные минуты. И сейчас разгорится, и в доме будет тепло. Всем советую приобрести на даче такую вещь. Очень и очень полезная штука. Тепла, вот и немножко больше.